И просыпалась, они как-то затертые были. Сейчас это прошло нормально, нет этой боли. Потом, когда у меня горло болело, держала на горле, и 50 градусов там по полчаса. Когда сильно болело, три раза в день погреешь, проходит. Уши болели, проходила тоже уши грела. Значит, голову мы не сильно греем, это 45-50 градусов. Вот, потом циститы были тоже, тоже прогревала там между ногами, и все. И как мини кровать его дома ложишь сюда, сюда, сюда. Ну, конечно, не получалось так протягивать, как вот кровать. А так просто положишь и тоже лежишь, и позвоночник вытягивается на этом месте. И тоже проходят эти боли, становится на место позвоночки, так хрусть встали на место. В общем, я очень довольна, муж у меня ленивый, он не хотел этим пользоваться. Вот и плохо ходит теперь. Не знаю, вот такое такие мужчины не верят ни во что. И ленивые, не знаю. Сидит у телевизора, ничего не делает. Я говорю, ну сидишь, ну ну погрей, руки, ноги и все. Не верю я в это и все. Ну не веришь, не надо. А я довольна, ну что еще сказать. И зубы проходили, и ну, что еще? Помогает, помогает. под коленками греет дома еще имеется. по возможности покупала. И маленький ковер вот такой. Я его отдала сейчас маме. Маме 90 лет. Она поехала на дачу. Я говорю, бери ковер. И там на греется. Молодец. Бери". На дачу поехала. Но да. я не поехала, потому ну, что я с мужем. Я бы так тоже на дачу поехала. Ей помогать. Но разрываюсь. Ну, поехала. Говорит, мне в природе ближе. Мне нравится. Ну, поехала. Вот. Mm -hmm. У меня, значит, мини этот самый, девятишариковый. Потом у меня повязка на шею от щитовидки. Вот она тоже уменьшилась, я считаю. Это сам у меня был зуб больше. Mm -hmm. Я его на ночь одеваю, щитовидку. На глаза повязка у меня mm -hmm. тоже есть. В общем, я не сплю. Вот такие дела. В общем, я довольна. Ну, Габест это то что нас лечит курком да. да то что Мы сейчас в больницах лечим. ничего не дождешься никакой помощи, а это лечение на дому. Так что пользуйтесь я вам рекомендую.